Охренеть, опять я связался, блядь. Вот что за нищебродство. Вот хотят на кондее вот такую мудистику, я сейчас покажу. Вот это вот. И вот это вот какой-то дрототень, ёпта. Я не знаю, что это, блядь. Это, блядь, это пиздец. Вот это вот на кондиционере. Ну как так-то, ребят, ёпта. Ну что это за дрототень, блядь. Ой, бля, вот это вот все, блядь. Эконом-режим, блядь, до хорошего не доводит, блядь. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Блин, вон оттуда, зараза. Как дождь, паскуда, всего намочил уже, блядь, кондей.